Смотрите в программе. В первую очередь крупнейшего в стране угольнодобывающего комплекса сегодня открыли в Нерюнгринском районе Якутии. Еще один крупный транспортный объект появится на территории нашего региона. В Тампонском районе построят мост на автодороге Колыма. Экспедиционный волонтерский лагерь начал работу в Татинском районе. Там заняты восстановлением и сохранением деревянного зодчества. В эфире вечерние новости. В студии Василий Радченко. Здравствуйте. В первую очередь шахты Инаглинской и фабрики «Инаглинская-2» сегодня торжественно открыли в Нерюнгринском районе. Это масштабные проекты, которые на территории Якутии реализует компания «Колмар». В церемонии открытия принял участие глава региона Исан Николаев. Объекты позволят увеличить производственную мощность по добыче и переработке угля до 6 миллионов тонн в год, что в 3 раза больше нынешних показателей. К 2023 году со строительством второй очереди объемы добычи и переработки угля планируется увеличить еще в 2 раза до 12 миллионов тонн в год. Сегодня мы построили шахту 6-миллионную в первую очередь и прошли буквально за 3 года 25 километров подготовительных выработок, в 3 раза больше, чем обещали. Мы сделали фабрику не 4-миллионную, а в первую очередь 6-миллионной, и буквально через 2 года уже будет 12-миллионная. Как мы даже такие цифры не брали для себя, но мы потом, когда все это оценили возможности якутской земли, возможности месторождения, ту возможность, которую нам, и ту поддержку, которую нам дает правительство, мы поняли, что мы можем намного повысить планку и сделать намного больше. В связи с объемами производства возникла необходимость обеспечения большой и развитой инфраструктуры. К примеру, идет подготовка к строительству железнодорожной станции, которая обеспечит необходимую мощность отгрузки. Также проведена двухцепная линия электропередач протяженностью 6 километров. На предприятии работают более 1600 человек. Шахта Инаглинская. Обогатительная фабрика Инаглинская-2 к запуску первой очереди готовы. 5, 4, 3, 2, 1. Пуск. Запускай линию, запускай конвейер подай. Машине сборно-вымочных машин, орошение на комбайне. Система прогнозирования потребностей экономики в специалистах со средним профессиональным и высшим образованием разработана в Якутии. Создателем выступила компания ИБС «Экспертиза». Аналогичные информационные системы этого разработчика уже функционируют в 27 регионах России. Госкомитет занятости совместно с представителями ИБС «Экспертизы» провели обучающие семинары. По словам председателя комитета госзанятости Степана Москвитина, это позволит организовать тесное взаимодействие работодателей и образовательных организаций, а также обеспечить приоритетные отрасли достаточными трудовыми ресурсами и повысит уровень трудоустройства выпускников. Система прогнозирования потребностей и экономики будет запущена, и еще один крупный транспортный объект появится на территории Якутии. В Тампонском районе построят мост на федеральной автодороге Колыма. Накануне на место предполагаемого строительства выезжала рабочая группа. Сергей Михедов узнал, с чего начинается возведение мостовых переходов. Движение по трассе Колыма на участке, проходящем через реку Алдан, в летнее время возможно только с помощью парома. Бесконечные часы ожидания, длинные очереди и нехватка мест в скором времени останутся лишь в памяти. В Якутии должен появиться еще один крупный транспортный объект – мост через реку Алдан. На подъезде к переправе выстроилась вереница из грузовиков. Водители смиренно ждут, когда разрешат заехать на паром. Легковушки переправляет паром поменьше, но и он ходит не так часто, всего 4-5 раз в сутки. Путь на ту сторону против течения занимает около часа. Таким образом, переправа через реку может отнять у водителя половину дня, а если немного припоздниться, то придется ночевать в машине.
Дороги строятся, там лучше становится, но очень тяжело ездить. Долго ли ждать паром? Я вчера вечером приехал, только утром сегодня в 7 часов ушли. Весной и осенью, после закрытия автозимника и до его открытия, транспортного сообщения здесь нет вообще. Период, когда по реке невозможно проехать на машине, в сумме длится около 2 месяцев в год. Для местных жителей это серьезная проблема. Это у нас только одна деревня, только Мигналдан на этом берегу, поэтому нам постоянно приходится на лодках переправляться до районного центра. Приходом моста нам будет легко доехать до Хандыги в любое время суток, и много проблем решило бы. Отрезок трассы длиной в 25 километров проходит по реке Алдан. Это значит, что необходим мостовой переход. Первым этапом подготовки стал выезд совместной группы, состоящей из представителей Упордор-Вилюй и компании-подрядчика, чтобы осмотреть место работ. При разведке территории все чаще используют современные технические средства. Например, квадрокоптер обладает целым рядом преимуществ. Это видеосъемка, мобильность, и, пожалуй, самое главное – это возможность увидеть всю картину целиком. С высоты птичьего полета открывается поистине завораживающая красота якутской природы. Уникальность этого места заключается в том, что на площади в несколько квадратных километров сходятся сразу 3 реки – Алдан, Амга и Тампо. Таким образом, при выборе места, где проложат мост, необходимо учесть множество факторов. Это большие реки, это судоходство, это множество стариц. Множество рукавов, множество проток, сложная ледовая обстановка. Помним еще все паводки наши большие, да, когда вода поднималась очень высоко и затапливала прибрежные деревни. Естественно, проектной документации нужно будет предусмотреть таким образом, чтобы строительство мостового перехода через реку Алдан в этом месте оно не нанесло ущерб и не усугубило ситуацию. Ранее уже были рассмотрены несколько вариантов для мостового перехода через Алдан, но они не прошли главгосэкспертизу. По новому контракту подрядчик проведет геодезическую съемку, гидрологические замеры и изучит геологию. В результате будет предложено не менее 3 новых вариантов для мостового перехода. Стоимость контракта более 100 миллионов рублей. Финансирует работы Федеральный дорожный фонд, и завершатся они 30 ноября 2022 года. Сергей Михедов, Владимир Павлов совместно с пресс-службой управления дорог Вилюй, Тампонский район. Профилактическая операция «Такси» продолжается в Амгинском районе. Автоинспекторы работают над сокращением числа нелегальных перевозок, обеспечением безопасности пассажиров, а также пресечением преступлений, совершаемых с помощью автотранспорта. В ходе операции прежде всего проверяются наличие разрешительных документов на перевозку людей и соблюдение санитарных норм. Важный пункт – правила перевозки пассажиров. Люди должны быть пристегнуты, а дети до определенного возраста должны перевозиться с помощью специального удерживающего устройства. Данная операция направлена на выявление нами водителей, которые осуществляют перевозку пассажиров без специального разрешения на перевозку. В случае выявления нами таких водителей нами составляется административный протокол по статье 14.1 Кодекса административных правонарушений. Данный материал направляется в мировой суд для принятия решения. На станции юных натуралистов в Якутске сегодня открыли выставку в честь 105-летия Георгия Бессонова, заслуженного учителя Якутской ССР и героя социалистического труда. В экспозиции представили его труды и личные вещи. Также выставили урожай станции юнатов. Здесь можно найти спелую тыкву, арбуз, кабачки, патиссон и другие дары осени. А также вкусить пирог с ягодами. Напомним, Георгий Бессонов был учителем биологии в школе села Тайбахой Сунтарского района. Он трудился ровно 70 лет. С его помощью в республике впервые было заложено декоративное садоводство. Дело Бессонова продолжают его дети и внуки. Всегда активно участвуем от семьи и поддерживаем такие мероприятия со своей стороны. Также с 2003 года мы присуждаем именную стипендию лучшему выпускнику Тайбахойской средней школы за активное участие в общественной жизни школы, за достижения в спорте и за отличную учебу.
Экспедиционный волонтерский лагерь начал работу в Татинском районе. Его цель – это популяризировать объекты культурного наследия деревянного зодчества. Волонтеры скосили траву, почистили территорию музея и в данное время достраивают юрту. О работе лагеря сегодня и дальнейших планах готова рассказать наш корреспондент Жанна Бурмистрова. Не зря волонтеры выбрали именно Черкесский музей для проведения данной экспедиции. Ведь 43 года назад человек-легенда Сооронбай Молдон вдохновил население Таты на народное движение, в результате которого за короткий срок был построен музей под открытым небом. И именно он является одним из основателей отделения общества охраны памятников истории и культуры в нашей республике. Волонтеры, а их порядка около 30 человек, люди разного возраста, разных профессий, объединенные этим движением, порывом созидать и творить добро, желающие прикоснуться к истории предков. Мы то последнее поколение, которое еще видим в Аласах, проезжая по дорогам, да, сельским дорогам, видим старые тёхи, старые сайлыки, которые уже в таком состоянии совсем, да, они умирающие, наверное, объекты, теряющие свою ценность объекты. И вот если мы не будем этим заниматься, то нашим детям и нашим внукам уже нечего будет показывать. По первому впечатлению, юрта изнутри и снаружи казалась без больших видимых повреждений. Нужно было поменять лишь несколько бревен западной стены. Но когда сняли внешний глиняный слой, то выяснилось, что все бревна превратились в труху. Вот-вот юрта просто-напросто бы осыпалась. Вследствие данного факта почти все бревна стен заменят, также облагородят дверь, а вот потолок останется нетронутым. Реставрация – это процесс очень такой интересный и, можно сказать, интеллектуальный. Вот поэтому нужно соблюдать старинные рецепты, старинные, значит, какие-то навыки. Георгий Петрович по папиной линии потомок Егора Кулаковского, Тойгурюк-Джигюрь, с маминой стороны родственник знатного богатого рода Слепцовых. Счастлив, что он здесь находит нити истории своей семьи. Волонтеры хотят, чтобы музей дышал, чтобы здесь воссоздавалась та прошлых веков жизнь и перекликалась с нашей. Здесь целая кузня, да? Есть кузница вот здесь. А почему здесь не собирать кузнецов? Он мог приехать мандарусом, да, показать мастер-классы там, да, и чтобы кузнецы здесь собирались, чтобы вот на этой территории возникло новое какое-то дыхание, современное дыхание, когда вот эта территория чтобы жила. Я думаю, Дмитрий Николаевич, он и хотел этого, чтобы здесь были люди, чтобы это двигалось, чтобы это дышало там, да. Волонтеры экспедиции планируют и в последующие годы, радуя то, что уже появляются последователи. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Татинский улус. На этом пока вся информация. В 20:00 на нашем канале подведем итоги дня.